Я только чуть-чуть скажу. Но проповедь эта моя, можно сказать, что это та же самая книга «Сексуальная свобода». Идите читать, и вы поймете эту проповедь сегодняшнюю. Но что я хочу сказать? Я хочу назвать эту проповедь «После завета». Что дальше? Иначе говоря, как одерживать победу над грехом. Или как одержать победу над искушениями. Возможно ли жить без греха? Если я подписал, потому что многие люди боятся подписать, или подписывают и боятся. А как я буду выдерживать? А если искушения придут? А если давление придут? Вот, что нам делать? Поэтому я хочу, чтобы мы читали Бытие 4 глава 7 стих. Бытие 4 глава 7 стих. Здесь написано такие слова. Если делаешь добро, то не понимаешь ли лица? А если не поднимаешь ли лица? А если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Скажите, у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе. Но ты господствуй над ним. Братья и сестры, у всех бывает такая проблема. У меня лично было такие дилеммы. Мы приходим в церковь, слушаем проповедь, и все. Принимаем решение, завязаюсь. Больше не буду грешить. Все, не будет больше, не буду гулять. Или не буду грешить. Любой грех, не только блуд, а вообще любой грех. А потом, реальность приходит, приходишь домой, жена раздражает, муж ругает, короче, и сорвался, и дальше пошел. Или пришел домой, телевизор включил, и искушения пошли. Или какие-то ситуации на работе или где-то, короче, падаешь опять. Как можно жить, будучи верующим, так, чтобы сказать, что я не буду грешить? Как сохранить себя, чтобы действительно не падать? Возможно ли вообще это или невозможно? Хочу вам сказать, что это возможно. Слушайте внимательно, ребята. Это возможно, но для этого надо иметь знание. Библия здесь говорит, когда Каин только хотел совершить грех, и Бог пришел к нему и говорит, смотри, Каин, грех лежит. Алло, молодой человек, иди сюда. Грех лежит у дверей твоих. Что имеется в виду у дверей твоих? Не имеется в виду, что дверь его квартиры. Имеется в виду здесь совсем другое. Он говорит, у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе. Если грех лежит у дверей, если бы это была физическая дверь, не использовалось бы слово лежит, а использовали бы грех стоит. А здесь говорится, грех лежит у дверей. Что имеется в виду у дверей? И говорит еще, и влечет тебя. К двери здесь имеется в виду сердце или разум. Грех лежит. Оно лежит возле тебя, оно очень тебя влечет. Что лежит уже в нас? И что пытается нас влечет? Влекать или как? Влекать. Влечь. Что хочет в нас влечь? А это грех, как он лежит? Здесь имеется в виду, что он тебя влечет. Он лежит, и он тебя влечет. Имеется в виду не человек. И не грех, не просто грех абстрактно. А грех, который лежит у двери здесь, имеется в виду, слушайте внимательно, мысли имеется в виду, мысли. Молодежь здесь, слушайте, не читайте газету сейчас. Вам нужна эта проповедь, как воздух. Я тоже покаялся сначала, да? После того, как у меня было гуляние в миру, покаялся. Такая благодать пришла. Я думаю, больше никогда не загрешу. Вообще искушения уже не будет. Я честно думаю, искушения уже не будет никогда. Я не замешал ни грех, ничего. У меня такая благодать. Это длилось ровно 7 месяцев. А потом, как пошли искушения, я думал, что сорвется голова. Но держался, Бог дал благодать держаться. Но я не знал то, что я сейчас знаю. И Библия говорит, что грех лежит. И ты стараешься тебя влекать. И что это значит? Это значит, что мысли уже у тебя есть. Бог увидел
Его, Каина, ты не Каин, но просто пример. И говорит, что я вижу тебя, что ты еще не знаешь. У тебя опасность уже ждет. А как? Бог знает, что у него уже мысли есть. Он уже принял мысль. Мысль уже поступил к нему. И Библия знает, и Бог знает принцип, как организм человека построен. Если мысли уже, если ты допустишь мысли, ты рано или поздно упадешь в этот грех. Всякий грех начинается с мыслей. Что я сказал? Если допустить мысль, ты обязательно, если ты что-то не сделаешь с этой мыслью, упадешь в грех рано или поздно. И смотрите сюда, дьявол тоже знает эту истину. Поэтому дьявол весь мир старается подтолкнуть на определенные мысли. Все рекламы, все бигборды, все водки рекламы, всякие рекламы, которые происходят в мире, все настроено, чтобы толкнуть нас на определенные мысли. Все фильмы, все телепередачи, они на то, чтобы толкнуть нас на определенные мысли. И это самая главная борьба. Борьба против греха есть борьба против мыслей. Вы должны это понять четко. И даже встречи в компании, друзья, допустим, школьники начинают говорить, учить о том, что надо пробовать, и это самое, это мысли. И дьявол, что он хочет делать? Он только хочет сеять эту мысль в вас. Потому что дьявол понимает, если ему удастся вам посеять мысль, это уже дело времени, чтобы вы совершили эту мысль. И убийство так происходит. Воровство так происходит. Блуд так происходит. Ругание и драка так происходит. Все начинается с мыслей. Вы понимаете меня или нет? И поэтому, как не грешить? Никогда. Это первый принцип, правило, не согрешить. Никогда не допустить мысли править тобой. Править тобой. Не позволяй. Потому что дьявол начнет тебе говорить: слушай, тебе 25 лет уже, девушка, тебе 30 лет скоро будет. Будет старой девой. А тебе надо попробовать. И все, ты попался. Если ты даже начнешь думать. Даже не надо думать. Это ключ к победе над грехом. Это отказаться, вообще принять мысль. Мысль нельзя принять. Потому что ты можешь его принять и сказать, что не, все равно я не буду это делать. Все равно я это не буду делать. Все равно я знаю себя, я не позволю это. Ложь! Нельзя принять. Нельзя даже принять. Допустить нельзя. Если ты только начнешь только думать, оно тебя зацепит. Нельзя даже принять. Надо эту мысль. Вообще, как будто не существует эта тема для тебя. Вот это начало победы. Потому что дьявол начнет потом сконтролировать тебя, и ты подумаешь, что это ты сам. Это уже не ты сам. Ты потеряешь свое я, свою личность, и это мысль начинает вводить тебя вот так. И оттуда начинается сначала анонизм, мастурбация, и дальше уже пошло туда. И каким образом мысли приходит? Притчи, 4 глава, 22 стих говорит, 18 по 22. Больше всего хранимого, храни сердце твое. Что это обозначает? Голову твою, мысли. Больше всего, это означает, построй крепость вокруг твоих мыслей, вокруг твоего сердца, вокруг твоей головы. Не позволяй вообще приходить мысли. Но моя проблема, когда я был в университете, потому что я был в университете, и я жил в общежитии, братья, женщины, или все, молодежь, знаете, что такое общежитие? Особенно иностранцы живут в общежитии. Общежитие, где иностранцы живут. Это караул. И то, что я не знал, это я не знал, что нельзя анализировать, нельзя думать. И почему я мучился, как я мучился еще в миру? Но я не грешил, но я так мучился. Что мне иногда просто хочется себя растерзать. Почему? Но я все равно говорю, я все равно не сделаю это. Я лучше умру, но я все равно не сделаю. Но и не сделал. Почему я так мучился? Я бы не мучился, если бы я это знал. Я всегда анализировал. И всегда пытался находить в себе плюсы и причины, почему я не должен грешить. Анализирую
И говорю, вот, я не буду грешить, потому что потом будет плохо, я не буду грешить, потому что анализирую. И пока ты анализируешь и думаешь, ты думаешь больше уже о грехе самом, чем о плюсах. И вообще не думать, это самый лучший выход. Не принять. Потому что проблема с Каина была в том, что грех уже лежал. Скажите, лежит. Вот что дьявол хочет делать. Посеет мысль. Нельзя ему поступить, тем более лежать. Нельзя дать ему место, чтобы оно вообще поступило в твою голову, в твои мысли. Тем более позволить ему лежать. Если оно уже лежит, значит когда-нибудь станет. Значит как-то оно влезет. Когда-нибудь придет. Не дай ему вообще лежать. Поэтому, и тогда тоже я не знал, потому что я учился на журналиста. И нам всегда говорили, смотрите телевизор, смотрите, это вообще задание. Ты должен смотреть фильмы, ты должен делать то, чтобы сдавать экзамены. И я насматривал эти фильмы, и я не знал в принципе, а потом нас учили, как делать фильм, как делать сюжеты. И нам говорят, мы, журналисты, должны создавать общественное мнение. Что это наше призвание. А как создать общественное мнение? Ты рисуешь картины, ты ведешь людей туда. И они даже не знают, они думают, что они сами так. А ты их создаешь, как ты помогаешь им думать. И один из тактик, которые нам показали, что не обязательно показать секс, потому что не разрешено, но порнографию, не пресс-вину. Только начинай раздеваться, мужчину и женщину. Или пускай они заходят в комнату вместе, а потом перемести эту картину на рынок, или где-то, или другое. Они уже у них уже запрограммированы. Уже, если мужчина и женщина зашли в магазин вместе, или они вернее в комнату вместе, закрыли дверь, начали раздеваться, значит, не надо уже все остальное досказать. Ты сам уже докручиваешь это дело. Это то, что хотят. И журналисты делают, или тем более, уже раздели, уже начали крутиться в постели, уже все остальное дорисуется. И что дьявол этим самым делает? Он рисует картины. Он хочет, чтобы лежало. Поэтому, если ты хочешь не грешить, надо удалиться от таких картин, надо хранить себя, больше всего хранимого, хранить себя от таких картин, от таких случаев, от таких обстоятельств, от таких мест, где греховные мысли могут быть посеяны в тебе. Надо отказаться от него. Надо не позволить, чтобы оно вошло в вас. То есть предотвращение намного лучше, чем излечение. Лучше предотвратить. Поэтому я на сегодняшний день не смотрю художественные фильмы. Не смотрю категорически. Тем более порнографические или эротические. Не смотрю. Потому что это куршок. Дьявол это использует. Может быть, на данный момент ты ничего не чувствуешь. А потом, когда ты расслабленный, потому что есть момент расслабления у всех, и есть момент слабости у всех. И когда ты уже слабый или расслабленный, и тогда дьявол тебя, эти картины, которые лежали в твоем сейфе, мысли, сейфе, сердце, а он раскрывает при двери, и ты начинаешь играть на его музыку. Поэтому надо бежать. И поэтому Библия говорит, убегайте от блуда. Надо заранее, сознательно, не позволять этому случиться. А что делать, если ты уже попал в такую компанию, если ты уже находишься среди этого, нельзя ничего делать? Очень просто. Тогда я уже попадал в такие ситуации миллион раз. Я в дискотеке был, когда я был студентом вообще, это ужасно было. Потому что ты не мог делать. То есть класс делает вечеринку или разные вещи. Я был в дискотеках, и я выживал оттуда. Я танцевал с девушками. Я до сих пор танцую с девушками, да. И можно все это делать и остаться все равно чистым. То есть это зависит от того, что ты знаешь. Что тогда? Как это делать? Как это можно быть в дискотеке или в казино? Или я даже уже не один раз был в комнате с девушками, которые хотели меня соблазнять, раздели, всю ночь переговоры вели, будет, не будет, с голой, и чтобы ничего не было. Как выдержит это все?
Очень просто. Тот же самый принцип. Когда ты смотришь даже голую картину, или голая женщина, или мужчина, или что ты уже попал, что нужно делать, чтобы все равно удержаться? Очень просто. Не позволь, ты смотришь на него, но не позволь себе самому принять мысль, и тем более рассуждать над этой мыслью. Ты его как бы шламба, ты шаблан, или как мы говорим? Шламбан, да, себе ставит над головой, и ты просто все. Ты смотришь, а ты как убито, ты отключил, ты должен отключить твои мысли, ты должен отключить себя, ты должен оградить, не думать, все. Абсолютно не думай. Если ты уже попал, если ты не допустишь это твои мысли, ты будешь защищенный. Но если ты только расслабишься и даже на секунду начинаешь думать, ты попался. Ты можешь это грех не делать, но ты уйдешь оттуда и сделаешь анализм. Потому что ты уже принял мысли. Надо шламбан уметь ставить. Ограждение. Вообще, чтобы она не приступила. Это есть ключ. Как полностью отдать победу. И Библия здесь говорит, даже если мысли уже есть. А что делать с теми мыслями, которые уже есть? А что делать, если уже лежит? Из того мира или из прошлого? Очень просто. Даже в том случае есть выход. В этом 7 стихе пишется дальше. То у двери уже лежит грех. Так? И вторая часть этого стиха говорит. Он влечет тебя к себе. Хлебопреломление раздали. Он влечет тебя к себе. Но, если уже лежит, оно будет тебя влекать. Если такие мысли уже, ты уже допускал, оно будет тебя влекать. И говорит, влечет тебя к себе, но ты все еще можешь что-то делать. Что тогда можно еще сделать? Но ты господствуй над ним. Если мысли уже у тебя есть, если извращение уже есть, ты можешь что-то, только одно, что можешь сделать. Ты можешь, во-первых, не спровергать мысли. Это согласно 2 Коринфянам, 10 глава, 4 стих. 34 стих. Написано, что мы можем не спровергать мысли. То есть брать его, эту мысль, и говорить, и просто как бы снять его, как шапку. Есть ли у кого-то шапка здесь? Снять и как грязь какой-то, не спровергать от себя, не спровергать подальше. То есть мысли какой-то пришел к тебе, говорит, все, я искореняю эту мысль. Я больше к этому не возвращаюсь. Она не имеет счастья во мне. Я отказываю от этой мысли. Не спровергать. И как не спровергать? Что такое не спровергать? Очень просто. Скажи, Господь, не надо повторять. Ты просто сам себе говори. Вслух надо это говорить. Господь, ты видишь эти мысли, которые у меня есть, блуда, это из картины, эти извращения, это самое. Я его беру сейчас именем Иисуса. Только именем Иисуса можно не спровергать. Именем Иисуса я снимаю, я отрываю его от себя, я не спровергаю его. Оно больше мне не принадлежит, оно больше ко мне не возвращается, я его не спровергаю. То же самое, если вы молодой человек, особенно мужчины. Мужчины же влюбляются через того, что видят, да? Особенно летом. Летом ты ходишь по улице, и ты видишь всякие одежды, всякие ноги, всякие показы, моду. Не надо даже в салон идти. И ты видишь, и бакс, что делать в этом случае? Теперь слушайте, мужчины, внимательно. Когда ты видишь какую-то привлекательную личность или привлекательное тело, и тебя действительно это привлекает, оно влечет тебя. Слушайте, что делать? Или женщина тоже, тебе понравился мужчина, или женщина понравилась. Надо тут же, и тебе хочется что делать сразу? Смотреть, допустим, ты посмотрел, человек, симпатичный, и тебе мысли тут же говорит, смотри еще раз, присматривай. Да? Это правда я говорю. Присматривай. Лицо посмотри. Может быть, только фигура такая. Может быть, лицо не такое. Давай, лицо посмотрю.
Тоже симпатичное лицо. У него ногу посмотрю. Ну-ка, познакомлюсь. Это всегда так. Смотри второй раз. Всегда есть синдром смотреть, присмотреть. Второй раз. Присмотреть. Это напишите, это все серьезно. Синдром присмотри второй раз. Вот как раз, когда ты заметил, что ты первый раз смотрел, и бахс, тебе это как бы прилепляет, влечет. Принцип, как одержать победу, в чем заключается? Откажись смотреть второй раз. Тебе как раз это предлагает и приглашает. Смотри еще раз, присматривай. Скажи, нет, я не буду присматриваться. Я не посмотрю еще раз. И в этом есть твоя победа. Откажись смотреть второй раз. Это значит, этим самым ты эту мысль не спровергаешь. Этим самым ты отказываешься от мысли. Или когда, допустим, какую-то мысль уже к тебе поступила, и она тебе говорит, ну да, проанализируй. Отказывайся, проанализируй. Отказывайся даже думать, вспомнить об этом. Этим самым ты одерживаешь победу. Если тебе удастся одержать такую победу, не присматриваться, не анализироваться, не вернуться назад к этому, ты никогда не согрешишь. Это, допустим, когда по воле должности, да, или по вообще жизни, приходится обнимать людей. И приходится обнимать даже в церкви мужчины, женщины, друг друга обнимать. Я раньше был не свободен. Первый раз, когда я с Африки, потому что в Африке не принято, чтобы ты обнимал других. И когда, а я только что показался, тем более в твоей церкви не принято вообще. Даже рукой пожать нельзя, а тут обнимать. И тут девушка какая-то в моем классе, в моем университете, она, обнаружила, что я отличник, и она тоже отличник, она получила однажды пятерку. Она так обрадовалась. Она говорит, Санdy, я получила пятерку. Она так повесила мне на шею. А я не привык. И еще я и верующий, я думал, уже мертвый, и я обнаружил что-то. И молодежь, слушайте, что мое тело среагировало. Моя плоть. Вы знаете, что я начал думать? Почему я это говорю сейчас? Слушайте сюда. Ребята, слушайте все сюда. Твоя тело, твоя плоть, она всегда тебя будет подводить. Я тебе гарантирую. Миллион раз. Плоть всегда будет подводить. Даже когда ты не думаешь в голове. Даже когда у тебя в сердце ничего нет. Плоть всегда будет подводить. Но я этого не знал тогда. Я думал, что плоть это я. Но кто из твоего тела, реакции, чувства это я. Это не я. Кто из вас знает, что чувство твое это еще не ты. Вот. И я не понимал это. Я видел, что мое тело среагировало, что мне понравилось. Что плоть среагировала, страсть была. Вместо того, чтобы я не спровергал эту страсть, и чтобы я не думал об этом, я так упал в депрессию, что я пошел спать, даже не помолившись. Второе утро я встал, а я всегда молился с утра. У меня такое осуждение, я только об этом и думал. Как я мог? Я же верующий, я же такой святой. А я вспоминаю эти чувства мои. Я говорю, Боже, нет, я не могу, мне стыдно уже к Богу прийти. Я не могу молиться. Третий день. И на третье утро Бог мне говорит, слушай, если ты сегодня не помолишься, ты потеряешь себя, свое призвание, ты больше ко мне не придешь, ты отойдешь от чувства осуждения, самоосуждения, ты отойдешь от меня, и ты больше ко мне не вернешься, и ты попадешь в ад. Если ты даже чувствуешь, что ты что-то делал неправильно, или ты согрешил, тем более в этом случае ты же ничего не сделал, в принципе. Девушка это вообще ничего не знала, потому что она из Кипра, она европейка, она тебя пошла дальше, а я святой. Какой же я святой, если я грешница, даже человек неверующий, даже себя свободно чувствую, а я, наоборот, я был в цепах религии. Я был в рабстве моих религиозных предрассудков. И я не мог молиться, я в депрессии пошел. И Бог говорит, если ты даже чувствуешь вину, покайся и иди дальше. Но поймите, что касается чувства, чувства будут подводить, даже когда ты ничего в голове не имеешь. Чувства будут подводить, тем более, когда твой мотив чистый. Поэтому мы говорим, мы верим не своим чувствам, а
свое сердце, свою веру мы верим. Поэтому чувство это тоже как мысли. Вообще, что такое мысли? Чувства. Чувства это последствия необузданных мыслей. Чувства это последствия мыслей, которые не были укорочены вовремя. Чувства это последствия мыслей, которые не были обузданы. Чувства это последствия мыслей, которые не были неспровержены. Вы понимаете меня, да? И я много раз видел это, что когда ты видишь, что твое тело, и ты начинаешь думать, что я уже согрешил, Самое главное, не подчиниться этому чувству, не быть под контролем этому чувству, не послушаться этому чувству, не делать то, что это чувство говорит. Надо тоже научиться не спровергать чувства. И господствуй над ней. Видите, написано в этом Бытие 4:7. Он говорит, мысль уже лежит, ты уже ничего не поделаешь, уже лежит. Но есть выход. Не спровергай и господствуй над ней. Поймите меня, господствуй над ней. Сними, не спроверги на пол и господствуй над ней. То есть, поставь его под собой. Ты личность, не чувства ты, не мысли ты личность. Ты господствуй над ней. Господствуй на мысли. Это не ты. То, что это мысли пришли, то, что это у тебя в голове, это еще не значит, что это ты. Ты возьми себя в руки. Ты больше мысли. Господствуй над мысли. Господствуй над чувствами. Это понятно вам или нет? Особенно девушки страдают от чувств. О, он посмотрел на меня. О, он мне сказал комплименты. О, он сказал, он меня любит. О, он сказал привет. О, он сказал, ну я симпатичная. О, он сказал, я хорошо одета. Ну, девушка. В этой проблема. Я это обнаружил, когда я был студентом еще в университете. А я был таким открытым. И я, был верующим. И мы начали с девушками верующие, русские собираться. И я обнаружил, что все начали влюбляться. Это проблема. Я им говорю, я вас люблю. А они думают, замужество все в голове. И я говорю девушкам, начал говорить, девушки, если парень тебя не скажет, я тебя люблю, выходи за мной замуж, значит, он тебя не любит. Даже если он говорит, я тебя люблю, не строй иллюзий. Даже он говорит, он тебя смотрит, говорит, ты красивая, ты мне нравишься. Это все ерунда. Пока он не признается в любви, это ерунда. Не строй себе иллюзий. Все большинство женщин страдают от именно фантазии. То есть они сами строят. Потому что женщины имеют интуицию. И интуиция это от Бога. Но ты не должен позволить, чтобы твои интуиции господствовали над собой. Чтобы принять интуицию и начать строить оттуда менее опера. Ты личность господствуй над ними. Над мыслями, над этими чувствами. Говорят, нет, если он не придет сказать, я тебя люблю, выходи за меня замуж, я чтобы ты стал моей женой, не строю никакую фантазию. Не строю, девушки, откажитесь от таких фантазий, откажитесь от таких историй, откажитесь от таких самообман. Сколько у меня уже будучи пастором таких жертв, плачут, а говорю, он тебя любит. Я знаю, что он меня любит, а он тебе делает предложение. Нет, но он вообще-то такой стеснительный, но он вообще-то такой, особенный. Он сам, я знаю, что он хочет, но он не может, какой не может. Любой дурак мужчина, даже если он последний глупый дурак, он знает, как это делать. Если мужчина кое-что умеет делать, только вот это. Это 1,000,000% я вам даю. Даже если он не смелый, он пойдет выпить и сделает. То есть, что угодно, мужчины не могут делать, но чтобы приставать к женщине, все умеют. 100%. Так что не помоги ему никак. Не говори, что он, я знаю, что он тоже, это взаимное. Даже если ты видишь, что он ухаживает, что он делает это самое, это еще ничего не значит. Закрой свои уши и глаза. И делай вид, что ты железная леди.
Що ти нічого не видиш, нічого не слышиш. Этим самым ты его достанешь. И таким образом он вынужден будет стать на колени и просить. О, как надо, чтобы было. Кто-нибудь понимает меня сегодня или нет? Но если мысли уже поступают, все. Но если уже поступают, одержай победу. Господь свой над ними. Но заметьте себе одно, что мысли говорит у двери, у твоей двери. Скажем, что это дверь, а я внутри за дверью. Значит, лежит у двери, значит, еще наружу, еще не вошло. Просто ждет возможность, чтобы войти. Слушайте сюда. Чувство, это тоже у двери. Но теперь смотрите на меня. Когда Бог говорит, не спровергай, Господь свой над ней. Представьте себе такую картину, что Бог имеет в виду. Закрой дверь за собой. Вы слушаете меня, нет? Не спровергай эту мысль и оставь его у двери. За дверью. Закрой дверь за собой и представь себе, что тебя за тобой бегут, бегут, чтобы тебя убить. И ты вошел в комнату, закрыл дверь, и он остался беспомощный там на улице. Это то, как нужно с мыслями поступить. Когда вы не спровергаете эту мысль, вы поставляете его под именем Иисуса, и этим самым зачинаете дверь за собой. Все, и живите в свободе. Как будто не существует ничего. Вы 4 стены, и вы. 4 стены, и вы. Вы там в этом своем мире свободы, в комнате никого нету. Вы уже зачинили дверь. Вы уже, что значит закрыть дверь от этого? Значит, вы уже все. Перешагнули эту страницу, уже зажгли мосты, уже это не существует для вас уже. Вы уже в другом мире. Вот что обозначает. Понятно, непонятно? Можно жить чисто, можно жить, но не греша, если вы будете жить в этом принципе. Я теперь могу объяться, могу что-то, а я могу себя контролировать благодаря этому принципу. Я не допускаю мысли. Потому что все твои действия, они управляются твоим мозгом. И мозг, она дает команду всем остальным это самое. И мысли, это мозг. И если эти мысли не позволят войти в этот мозг, оно не даст команду, которой ты не согласишься, с которой ты не согласен. Ты понимаешь меня или нет? Поэтому Библия говорит, больше всего хранимого, храни вот это вот. И тогда будешь свободен. Все, которые хотят жить в свободе, такие, и не грешить над грехом, и одерживать победу над грехом и над местами. Поднимите одну руку на себе, и в другую руку к Богу. Я буду молиться за вас. И все, которые хотят делать этот завет, возьмите ваш завет, вашу ручку, то есть, я помолюсь за вас, а потом вы будете писать это самое. Сначала вы сами, давайте каждый себе помолится. Каждый сейчас молится, говорит, Господь, помоги мне. Каждый, помолитесь, как вы можете. Я хочу жить чистую жизнь. Не только не хочу пасть блуд или прелюбодеяние. Я хочу вообще жить чисто в мыслях моих. В свободе, в мыслях своих. Не хочу не только не блудить, но не хочу вообще никакой грех совершать. Каждый, закройте глаза, все в зале, закройте глаза. И посвятите себя, свое тело Богу. Потому что это тело храм Божий. Если где-то вы согрешили, были виновными, попросите прощения. Покайтесь в грехах анонизма. Покайтесь в грехах гражданского брака. Покайтесь в грехах блуда, прелюбодеяния. Покайтесь в мастурбации, гомосексуализм, лесбиянство. Все, что было у кого-нибудь. Закройте глаза все. Давайте мы все покаемся. И отвержем это от себя. Отвергнем от тебя. От именем Иисуса. И не спровергать под своими ногами. Не только мысли, но говори вслух чушь. Потому что мысли, она не побеждает мысли. Только слова побеждают мысли. Господь, я запрещаю всякие слабости. Именем Иисуса. Я запрещаю всякие запинающие грехи в жизни моих братьев и сестер. И я повелеваю всем
но слабости с мыслями, всякие извращенный разум. Именем Иисуса я повелеваю и я провозглашаю кровь Иисуса. Кровь Иисуса на ваш разум, кровь Иисуса на ваши головы, кровь Иисуса на мозг, на менталитет, на голова всякого человека. Именем Иисуса Христа я повелеваю этим нечистым силам, этим нечистым местам. Именем Иисуса удалитесь и уберитесь прочь и вон от этих братьев и сестер, от всех моих братьев и сестер. Мы не спровергаем вас навсегда. И мы научимся каждый день не спровергать мыслям. И я повелеваю этим мыслям именем Иисуса. Иисус Христос против вас. Иисус Христос не спровергает всякие нечестивые мысли. Удалитесь и пройдите, и отойдите прочь от братьев моих сестер. Пускай голова останется чистым, мысли останутся чистыми, чувства останутся чистыми. Именем Иисуса, Господь, я даю тебе, я прошу тебя, чтобы ты дал твоим детям власть, господствовать над ними, господствовать над мыслями, господствовать над мыслями, господствовать с этого дня, господствуйте, власть господствовать над мыслями, над искушениями, над грехами. Пускай придет к вам сегодня. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.